Со двора подъезд известный под названием «Черный ход». В том подъезде, как в поместье, проживает черный кот. Он в усы усмешку прячет, темнота ему как щит. Все коты поют и плачут, этот черный кот молчит. Звука не проронит, только ест и только пьет. Грязный пол когтями трон, как по сердцу проскребет. Он давно мышей не ловит, усмехается в усы, ловит нас на честном слове, на кусочки колбасы. Он не требует, не просит, желтый глаз его горит. Каждый сам ему вносит и спасибо говорит. Оттого-то знать не весел дом, в котором мы живем. Надо бы лампочку повесить, денег все не соберем.